강의 시작하겠습니다. 마태복음 16장 13절로 20절에 있는 말씀 봅시다. Давайте с вами посмотрим Матфея, 16 глава, с 13 по 20 стихи. 전도의 내용입니다. Посмотрим с вами слово на тему содержания проповедования. 우리 특히 전도자들에게 아주 교과서가 되고 그리고 가장 기초가 되고 시작이 되어지는 메시지가 오늘 마태복음 16장 13절로 20절입니다. Матфея 16 глава, с 13 по 20 стихи, это есть некая основа, значит, стартовая точка для благовестника относительно проповедования. 그래서 13절로부터 20절까지 있는 말씀 보바주 선생님이 한번 읽어보시기 바랍니다. Давайте вместе прочитаем Матфея 16 главу, с 13 по 20 стихи. Придя же в страны Кесарии Филиппова, Иисус спрашивал учеников своих: за кого люди почитают меня, Сына Человеческого? Одни сказали: одни за Иоанна Крестителя, другие за Илию, а иные за Иеремию или за одного из пророков. Он говорит им: а вы за кого почитаете меня? Симон же Петр, отвечая, сказал: ты Христос, Сын Бога Живого. Тогда Иисус сказал ему в ответ: блажен ты, Симон, сын Ионин, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой сущий на небесах. И я говорю тебе: ты Петр, и на сем камне я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. И даю тебе ключи Царства Небесного, и что свяжешь на земле, то будет связано на небесах, и что разрешишь на земле, то будет разрешено на небесах. Тогда Иисус запретил ученикам своим, чтобы никто не говорил, чтобы никому не говорили, что Он есть Иисус Христос. Аминь. 아멘. 이제 우리가 이제 구원을 받으니까 이제 예수님을 말해주는 게 그게 전도 아니겠습니까? Мы с вами уже получили спасение, поэтому, когда мы с вами теперь говорим об Иисусе, конечно же, это для нас называется проповедование. 그래서 전도의 내용은 얼마나 분명하고 확실하게 그리스도를 정확하게 알고 있느냐. 이게 가장 관건입니다. И для нас теперь вполне ясно, что проповедование это говорит о Христе, но вопрос, насколько я сам точно понимаю о Христе. 그리스도를 말해주는 거. Значит, проповедование это говорить о Христе. 그런데 구원은 받아놓고 전도가 안 된다라고 하는 것은 나의 구원을 의심해 봐야만 합니다. Но хоть мы получили спасение, зачастую не получается проповедование, правильно? И из-за того, что не получается проповедование, это приводит к тому, что у меня появляется сомнение в моем спасении. 이게 신앙 양심이 되어야만 합니다. И вот это становится таким неким шаблоном жизни веры моей. 제가 우리 성도님들에게 이렇게 부탁합니다. 구원받았습니까? Я всегда вот прошу своих верующих, я говорю: вы получили спасение? 구원은 당신의 능력이 아니고 하나님의 은혜의 복음으로 구원받았지 않습니까? И потом я говорю: вы не получили спасение своими силами. Евангелием, по благодати вы получили спасение. 그러면 복음을 받으면 반드시 나는 그 이름으로 기도해서 기도 응답이 되어져야만 합니다. И тогда, получивший спасение, когда теперь молится именем Иисуса Христа, обязательно получает ответы. 그러면 내가 받은 그 기도 응답을 말해주는 것이
전도입니다. И когда я говорю об этих ответах, полученных мною, это называется проповедание. 그 결국은 뭐냐면 구원을 다른 사람에게 말해주는 것이 전도입니다. Можно сказать, когда я говорю о спасении другим людям, это и называется проповедание. 그런데 말해주는 내용이 그리스도 복음입니다. Но как мы это говорим, какое содержание? Это Христос. 그러니까 결국은 뭐냐? 하나님의 구원 속에 복음과 기도와 응답이 다 들어있는 거예요. Другими словами, внутри спасения уже включены и благая весть, и молитва, и проповедание. 저는 조금 훈련을 좀 늦게 시작했지만 30년도 넘게 이 전도 훈련 속에 있는 목사님들도 이렇게 계십니다. Может быть, я по сравнению с другими пасторами немного поздно начал обучение, но уже около 30 лет вместе с другими пасторами я получаю обучение. 그런데도 전도가 된다 안 된다를 가지고 많이 그렇게 고민을 하고 괴로워합니다. Конечно, у меня тоже было много своих переживаний, когда я думал, наверное, у меня не получается проповедование, либо иногда я говорю, вот теперь у меня получается проповедование. 근데 그 부분은 이제 조금 생각을 해볼 필요가 있습니다. И я так считаю, надо разобраться в этом вопросе. 전도는 꼭 밖에 나가가지고 현장에 나가서 복음을 전하는 것을 이렇게 전도로 이해하면은 이건 오해가 되는 거예요. Если проповедование, это обязательно идти на место действия, там что-то передавать, говорить другим, тогда я считаю, что это заблуждение о проповедовании. 오늘 본문에 보면은 예수님이 가이사랴 빌립보 지역에 제자들을 데리고 일부러 그 현장에 이렇게 가셨어요. В сегодняшнем месте из Писания мы видим, что Иисус специально берет учеников в Кесарию Филиппову. 그리고 가장 먼저 사람들이 나를 누구라고 하느냐 이렇게 묻습니다. И самое первое Иисус спрашивает, а люди, за кого люди почитают меня? 그랬더니 다양한 얘기가 나왔습니다. 엘리야, 세례 요한, 에레미야, 선지자 중에 하나 이렇게 나왔습니다. И вы знаете, там были ответы, такой как Иоанн Креститель, Илия, Иеремия, один из пророков. 그러니까 내가 전해야 할 전도 복음의 내용이 이렇게 돼가지고는 절대 전도가 안 됩니다. Если, допустим, содержанием моего проповедования является вот это, Илия, Иоанн Креститель, Иеремия, кто там еще, да, значит, 선지자 중에 하나. пророк, тогда это не есть проповедование. 이런 상태에서 온 게 바로 로마의 속국이 된 이스라엘의 현장입니다. Можно сказать, что исповедание веры таким образом, это и было состояние Израиля, который был в колонии Рима. 이것으로는 죄 문제, 재앙 문제, 사단 문제 해결이 안 됩니다. Вот этими всеми исповеданиями верами не решается проблема греха, проблема бедствий, проблема сатаны. 그런 상태에 있는 이스라엘의 현장은 로마에 속국되는 게 당연한 겁니다. Из-за того, что Израиль имел такое исповедание веры, то, что они были колонией Рима, да это естественные вещи, получается. 그리고 이 속에 예수님도 거기다 넣고는 믿는다고 하는 거예요. 이게 뭐냐면 관념화라고 하는 표현 아세요? 관념화. 그냥
예수님도 구원자의 한 사람이다. То есть можно сказать, что в таком состоянии они считали Иисуса одним из решений проблем. Одним из. 종교인들이 말하죠. 예수도 하나의 교주다. 이렇게 말을 하고 끝내버려요. Вот как религиозники говорят, ну Иисус это тоже один из тех, в кого просто можно верить. Вот так вот. 그래 다 해도 죄 문제, 재앙 문제, 사단 문제는 해결이 안 되기 때문에 И поэтому этими вещами не решалась проблема греха, бедствия сатаны. 참 응답이 없습니다. Как следствие, у людей нет истинных ответов. Истинные ответы. 이때 주께서 너희는 나를 누구라고 그렇게 알고 있냐 이거예요. И тогда Господь Иисус задает ученикам, а вы за кого меня посчитаете? 이때 이제 성질 급한 베드로가 이 베드로 성질이 참 급해요. 그런데 그 위에 하나님의 성령이 임하셨습니다. 그래서 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 이렇게 고백을 하죠. Тогда Петр первый, почему первый? Потому что у него был такой спешный характер. Он, конечно, под воздействием Духа Святого, он отвечает, Иисус, Ты Христос, Сын Бога Живого. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 자, 이 주는 아도나이라고 하는 그런 뜻입니다. Вот, допустим, Сын Бога Живого, то есть здесь имеется в виду как Бог, то есть Адонай. 주인, 나의 주인, 나의 또 есть 군주, 나의 그런 뜻이에요. То есть Бог, то есть как бы хозяин, Господь. 이 아도나이라고 하는 이 뜻이 사실은 로마 황제에게만 쓰는 그런 용어예요. Вообще-то вот это вот Господь, это то, что применяли к римским императорам, что он как бы господин всего. 근데 나사렛 동네에 예수를 보고 이 주라고 했단 말이에요. Но здесь они смотрят на Иисуса, они говорят, Иисус, Ты Господь. 그 정도가 아니고 살아계신 하나님의 아들이십니다라고 하는 말은 창세기 3장 15절 언약을 마태복음 1장 18절로 23절에 여자의 후손으로 임마누엘로 오신 그분이 지금 나의 하나님이십니다. То есть, другими словами, что они подразумевали под этим исповеданием? Во-первых, Ты наш Господь. Во-вторых, Сын Бога Живого. Это что значит? Вот этот семя жены, о котором говорилось в Бытие 3:15, пришло на землю, Матфея 1, 18, 23. То есть, другими словами, Ты есть Бог, который пришел на землю. 그래서 구약의 약속이 신약에서 성취된 거예요. То есть, другими словами, вот это обещание, которое было в Ветхом Завете, в Новом Завете свершилось. 이 사실을 고백할 때 요한복음 1장 12절에 나에게 이 약속이 성취되어지는 겁니다. Другими словами, в Иоанна 1:12, как сказано, вот это обещание Божье, оно в моей жизни свершилось. Вот такой смысл. 중요한 건 뭡니까? 약속하신 그 메시아 그리스도가 역사 속에 오신 거예요. Другими словами, этот Мессия, Христос, о котором было обещано, наконец-то Он пришел на землю. 그 역사 속에 오신 그분이 시공간을 초월해서 지금 나에게 임하신 거예요. И Он, превосходя пространство и время, пришел на землю, и сейчас в мою жизнь пришел Он. 이걸 보고 구원이라 이 말이에요. Вот это мы называем с вами спасением. 그래서 그 나사렛 예수는 요한복음 17장 11절에 있는 것처럼 예수는 바로 여호와의 이름이라 그 말이에요. И вот этот Иисус из Назарея, как сказано в Иоанна 17:11, Он есть, 내게 주신 아버지의 이름 그랬거든요. это имя Иисуса, имя Иисуса. То есть Иисус сам говорит, имя, которое Ты мне дал. 내게 주신 아버지의 이름으로.
저들과 함께 하사. Вот имя, которое ты дал мне, я сохранил учеников. Иисус так 그래요. говорит. 내게 주신 아버지 이름. 그러니까 바로 그리스도는 뭐냐? 여호와 이름. 그 여호와께서 지금 나와 함께 하시는 거죠. То есть, другими словами, имя Иисуса это есть, это Божье имя. То есть это спасение Божье, можно так сказать. Спасение. И вот это имя Божье, оно сошло на меня, и теперь оно вместе со мной. Вместе. 여기서 Бог со мной. 우리가 5가지 그리스도를 우리가 여기서 좀 설명할 필요가 있습니다. И вот есть необходимость отсюда объяснить нам 5 вещей относительно Христа. 5 вещей о Христе. 5 вещей о Христе. 영세전 그리스도. Первое это Христос до сотворения мира. 그 영세전 그리스도가 세상에 오셨습니다. 성육신 하신 그리스도입니다. Затем этот Христос, который был до сотворения мира, Он пришел на землю. Мы говорим это воплотившийся Христос. Воплотившийся Христос. 그분이 십자가에 달리시고 부활하셔서 우리의 기도에 응답하시는 부활하신 그리스도입니다. Он умер на кресте, Он воскрес, и сейчас Он дает нам ответы на молитвы. Мы говорим это, значит, воскресший Христос. Воскресший Христос. 이분이 심판주로 재림주로 오신다고 약속했습니다. И вот этот Христос, Он пообещал, что Он придет во второй раз. Это Христос второго пришествия. 이분이 하늘과 땅의 모든 권세를 가지고 심판주로 오십니다. И последнее, со властью на небе и на земле Он придет как судья. Мы говорим, Христос судья. 우리를 창조하실 때부터 그분은 계셨고요. То есть даже до того, как Бог сотворил нас, Христос, Он уже существовал. 타락한 인간을 구원하시려고 사람으로 오신 그리스도시요. И Христос, Он пришел для того, чтобы спасти человека. То есть Он пришел на землю спасти человека, который грехопал. 우리의 구원을 십자가에서 완성하시고 부활하셔서 믿는 모든 성도들의 심정 영혼 속에 함께 하시는 그리스도. На Христе Он совершил спасение, и затем воскрес, и сейчас пребывает вместе и отвечает на молитвы верующих людей. Воскресший Христос. 그분이 보좌에 앉으셔서 지금도 성령으로 끝없이 우리를 보내어 주시면서 우리가 재림의 그날까지요. 전도자의 인생을 사는 길에 성령으로 역사하십니다. Он воскрес, Он вознесся на небо, и сейчас, вплоть до второго пришествия, Он действует Духом Святым со всеми, кто проповедует, совершает всемирную евангелизацию. 네, 그리고 우리 성도님들한테 말합니다. 심판주로 오시는데 우리는 심판 아니다. 상을 주시려고 오신다. Я так говорю нашим верующим. Христос придет во второй раз, чтобы судить мир, но у нас не будет суда. Христос придет дать нам награду. 그래서 전도자로 살아라. 이렇게. Поэтому давайте будем жить как благовестники, я так говорю. 정말로 한 가정에서 한 선교사 파송할 만큼 축복받아서 선교사 파송하는 진짜 응답받는 상급받는 성도가 되자. Я так говорю, станьте верующими, которые хотя бы одного миссионера могут отправить в другую страну. Давайте будем такими благовестниками, чтобы по-настоящему получить награду от Бога. 영원한 것이 뭡니까? То есть мы вот так вот смотрим на вечные вещи. 세상의 모든 것들은 다 잠깐 있다가 다 사라지고 없어집니다. Потому что в этом мире оно все пройдет, оно все исчезнет потом. 영원한 것은 성삼위 하나님만 영원하십니다. А вечные вещи, что это за вечные вещи? Да, триединый Бог, это вечно Он. 그분이 주신 말씀이 영원합니다. И то слово, которое дает вечный Бог, оно тоже является вечным. 그리고 그 말씀으로 구원받은 우리 성도의 영혼이 영원합니다. И вот верующие, которые получают это слово, их душа вечная. 그 한 사람이 천국 가기 전에 다른 사람을 복음을 주어서 생명을 주었다고 한다면 그건 영원한 겁니다. Если вот один человек передает другому Евангелие, тот получает спасение и обретает жизнь вечную, это вечные, вот это все вечные вещи. 여러분 많이 집을 10채 가지고 있다고 해서 집 10채에 좋은 침대를 가지고
하룻밤에 골라가면서 그 10개의 방을 다 돌아다니면서 잘 수 없어요. 집 10채 있어도 필요한 건 하나밖에 안 돼. Значит, даже если в вашем доме 100 комнат, все равно вы же не сможете спать в 100 комнатах одновременно. Для сна нужна все равно одна только комната. 어떤 그 해외에 있는 그 전도에 관심 있는 목사님을 제가 만났습니다. Я встретился с одним пастором, который живет сейчас за рубежом, и он заинтересован в проповедовании. 이분은 개인적으로 좀 능력이 있으니까 이 능력을 보고 성도들이요 집도 주고 건물도 주고 해서 집이 3채가 있는 분이 있어요. И вот у него немного есть финансовая сила, и вот он позволяет купить своим верующим там, купить им там дом, купить им какие-то квартиры и так далее. 그걸 자랑을 하면서도요 여전히 우리 한국에 와서 도움을 요청하는 그런 모습을 제가 봤어요. Но недавно я увидел его, он приехал в Корею, он искал как бы финансовой поддержки. 집 한 채도 없는 나는 전도 선교하려고 막 우리 성도들을 막 독려하고 막 기도를 요청하고 그래서 이제 이번에 이제 29차 선교사 대회도 이렇게 준비하고 있는데 그분은 자기 집 3채 있는 거 팔아가지고 선교하면 되잖아요. Вот он приезжал к нам в церковь, вот он так просил, пожалуйста, поддержите меня финансово, молитвою. Хотя у него у самого 3 дома, и сейчас тоже он собирается приехать на конференцию в Корее и говорит, вот у меня нет денег, поддержите меня. Да если просто один из своих 3 домов продаст, уже будет достаточно финансов на обучение. 그러니까 나는 제일 중요한 게 이 복음이 정말로 제대로 들어가면 마음과 생각이 달라진다고 봐요. Я так говорю, если Евангелие по-настоящему войдет в сердце, и мысли, и отношения, все будет меняться. 여러분 한번 보십시오. 세상 나라가 있습니다. Значит, посмотрите в этот мир. Есть земное царство. 이 사탄의 나라가 있습니다. Есть, мы говорим, царство сатаны. 하나님 나라가 있습니다. И есть Божье царство. 내가 정말로 이 복음을 가지고 있으면 이 세상 나라와 사탄의 나라는요 주인이 사탄입니다. Если вы поймете Божью весть, вы осознаете, что царство, земное царство, царство мира, царство сатаны, здесь хозяин сатана. 여러분이 복음 가진 세계관을 여러분들이 갖기를 주님의 이름으로 부탁합니다. Я обращаюсь к вам с просьбой, пожалуйста, смотрите на мир с евангельской точки зрения. 세상 나라에 있던 나를 그리스도의 생명의 복음을 주어서 거기서 빠져나오게 했습니다. И вот нас теперь Бог, Он вывел из этого земного царства, царства сатаны. 그래서 성도이고 교회는 거기서 빠져나온 게 바로 구별된 하나님의 나라가 된 겁니다. Когда Бог выводит кого-то, то становится верующим, и Бог формирует церковь на основании таких верующих. Таких людей мы назбираем как бы избранные Богом. То есть Бог их избрал отсюда и вывел отсюда. 그래서 여기서 빠져나왔기 때문에 신분도 바뀌고 그리고 이제 앞으로 응답도 달라지죠. И поскольку Бог нас уже вывел отсюда, то, конечно, мы живем здесь, и у нас уже здесь другое положение, другая власть, другое покровительство. 그러면 그냥 빠져나온 것으로 안심하고 있으면 이것은 뭐냐면 하나님 의도가 나를 통해서 하나님의 나라를 확장하는 일에 하나님이 나를 사용하시려고 나를 구원하신 거예요. Другими словами, для чего Бог Он избрал меня? Да для того, чтобы это Царство Божие распространять. Распространение. То есть не просто так Бог меня избрал, а для того, чтобы впоследствии я расширял это Божье Царство на земле. 그래서 우리 예수님께서 이 땅에 오실 때에도 우리 예수님께서 이 땅에 오셨어요.
그래서 우리 예수님께서 이 땅에 오실 때 하나님의 나라가 가까웠다. Когда Иисус пришел на эту землю, что Он говорит? Приблизилось Царство Божье. 이렇게도 하고 복음서에 보면은 천국은 침노하는 자의 것이다. 이렇게 말하고 있어요. И посмотрите, как проповедовал Иисус. Царство Божье приблизилось, Иисус говорил. 그래서 이 어떻게 하면 전도는 다른 게 아니고 빼앗긴 원래 하나님의 나라였는데 빼앗긴 이 사단의 나라에 있는 구원받을 자를 어떻게 하면 침투해서 찾아내느냐 이거예요. Поэтому что такое проповедование? Когда верующие входят в этот мир, чтобы спасти тех, кого Бог уже приготовил, а также восстановить отобранное сатаной Царство Божье на земле. 전쟁 용어로요. 침투해서 들어가는 거예요. То есть, другими словами, мы говорим так, это интервенция. То есть мы входим, чтобы вернуть отобранное. 그래서 빼앗긴 영혼을요, 하나님의 자녀를요, 뺏어 와야만 하는 거예요. Другими словами, мы идем забрать тех детей Божьих, которые были отобраны у Бога. 그래서 내 힘으로 되지 않기 때문에 마태복음 12장 28절로 29절에 보면은 성령을 힘입어 귀신을 너희에 쫓으면 너희 속에 하나님의 나라가 임하였느니라. Но поскольку это не получается нашей силой, то, как сказано в Матфея 28-29, написано, только когда сойдет на вас Дух Святой, только тогда получится связать сильного, и только тогда сойдет Царство Божье. 마태복음 10장이나 우리 성경에 보면 예수님께서 12제자를 보내시고 70인을 파송하시는 그런 현장을 보내는 내용이 나옵니다. Если вы посмотрите вот в Матфея 10 главу, в других местах из Писания, каждый раз, когда Иисус отправлял на места действия 12 и 70, Он им кое-что говорил. 이때 우리 예수님께서 빼놓지 않고 현장에 나가는 제자들에게요, 사단을 제어하는 권능을 주셔서 제자들에게 보냈습니다. Если, допустим, посмотрите Матфея 10 главу, то вы увидите, что Иисус, Он всегда давал ученикам власть, чтобы связывать сатану. 그래서 예수님의 이름으로 돌아와 가지고 이제 전도 포럼, 현장 포럼을 할 때 제자들이 하는 말입니다. 우리가 예수님의 이름으로 병자도 고치고 귀신도 내어 쫓고 우리가 했습니다. Иисус, Он дал свое имя, чтобы они изгоняли бесов, исцеляли все болезни. Поэтому, когда ученики возвращались с мест действия, они делились форумом. А именем Твоим мы изгоняли бесов, именем Твоим мы исцеляли и так далее. 그때 예수님께서 하시는 말씀이 사단이 하늘에서 번개같이 떨어지는 것을 내가 보았노라. Но в тот момент что отвечал Иисус? Я видел сатану, спадшего, который упал с неба. 그래서 우리 러시아의 목사님들, 우리가 전도라고 할 때는 교인을 더 많이 만드는 방법이 아니고 세상 나라에 속해 있는, 사단에게 나라에 속해 있는 하나님의 백성들을 귀화시키는 그 일에 하나님이 저와 여러분을 사용하고 계시다는 거예요. Хочу обратиться ко всем вам, к русскоязычным служителям. Проповедование – это не какой-то один из методов возрождения церкви. Это путь нам, вот этих людей, которых Бог уже приготовил в этом мире, вернуть в Царство Божье. Другими словами, чтобы они вернулись на родину. Возвращение. 그래서 정말 오해를 좀 많이 안 했으면 좋겠어요. 오해. И мне хотелось бы, чтобы у вас не было заблуждений относительно проповедования. 네. 그래서 성도 한 사람을 훈련을 시켜서 하나님께서 내게 주신 교회 목양지에서 여러분들도 함께 이 전도와 선교의 쓰임을 받는다는 것은요, 이 특별한 하나님의 은혜입니다. Если кто-то из ваших верующих, либо же ваша церковь вместе с вами идут в мир, проповедуют, спасают людей, это, я считаю, особая благодать от Бога. 그래서 예수님께서 이 땅에 오신 것도 침투해서 사단의 날에 잡혀있는 제자들과 70인 제자들, 120명 성도들을 우리 예수님이 찾아내신 거예요. Даже служение Иисуса, Он вошел внутрь этот мир,
интервенция и вытащил отсюда вот эти 12 апостолов, 70 учеников. 이제 그 찾아내서 하나님께서 찾아낸 그들에게 복음과 함께 성경 속에 있는 전도 전략을 하나님이 알게 하셔서 지금 오늘 우리에게까지 전달이 되어지는 그런 은혜 속에 있습니다. Вот это проповедование, оно описано в Библии, и вот сейчас Бог, Он нам через это обучение сейчас объясняет это проповедование, показывает. 그래서 여러분의 현장에도 하나님 나라가 임하게 하고 여러분의 기도와 여러분이 하고 있는 전도를 가지고 사단의 나라가 하나님의 나라로 회복되어지는 응답을 여러분들이 누려야 합니다. Вы тоже наслаждайтесь вот этим ответом Божьего Царства на земле, когда мы входим внутрь Царства Сатаны и вытаскиваем, высвобождаем людей, которые приготовлены Богом. Я желаю, чтобы вы наслаждались таким Царством Божьим. 제가 잠깐 격길로 간 것 같으지만 전도자 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다라고 이렇게 고백을 했지 않습니까? Я уже сказал вам, что Петр, он под действием Духа Святого, он исповедовал: Иисус, Ты Христос, Сын Бога Живого. 하나님의 아들, 사람으로 오신 하나님입니다. Сын Божий, это что значит? Сам Бог во плоти пришел на землю. 보세요. 우리를 창조하실 때 그 현장에 계셨던 그 하나님이 우리를 이제는 구원하러 오신 거예요. То есть, другими словами, Христос, который был до сотворения мира, этот Бог, Он пришел на землю, чтобы вот нас спасти. То есть, это воплотившийся Христос. 구원받은 자에게 성령으로 우리와 지금도 하늘 땅 모든 권세 가지시고 함께 하십니다. И сейчас Он пребывает Духом Святым со всеми верующими, мы говорим это, воскресший Христос. Будет пребывать до второго пришествия. 여러분이 눈에 보이지 않는 사단에게 잡혀 있고 죄로 말미암으면 오는 재앙 가운데 우리가 영향을 받고 있고 그리고 우리가 해결할 수 없는 이 지옥 권세에 완전히 우리가 잡혀 있었습니다. Люди, которые еще не получили спасения, в каком состоянии находятся? Сами того не зная, они находятся в руках сатаны. Из-за того, что в их жизни есть грех, в их жизни приходят бедствия. Поэтому они живут под властью ада. Власть ада. Это состояние, в котором находятся люди в этом мире. 여기서 우리가 빠져나올 길이 없기 때문에 하나님이 독생자 그리스도를 이 땅에 보내서 한마디로 예수 그리스도를 통해서 하나님 우리를 구원하신 겁니다. И поскольку мы сами отсюда выбраться не можем, то сам Бог отправил на землю Иисуса Христа. И другими словами, теперь через Иисуса Христа мы с вами получаем спасение. 그래서 예수는 하나님의 구원이라는 뜻이고 그리스도는 구원, 기름 부음 받은 자라고 하는 뜻이지요. Иисус в переводе это значит как Божье спасение, спасение Божье, а Христос это есть помазанник. 기름 부음 받는 분들의 직업을 보니까 왕이고 제사장이고 선지자입니다. Кого раньше помазывали, мы говорим это, значит, царей, затем это священников, и это пророки были. 그런데 왕, 제사장, 선지자 세 가지 직분을 위해서 한 번에 기름 부음 받은 자는 예수밖에 없습니다. Но тот, который за раз имел вот эти три должности и выполнил эти три должности, только один, это только Иисус. 그래서 참 왕으로 오셔서 거짓의 왕, 사단의 머리를 깨뜨리셨습니다. Иисус пришел как истинный царь и победил не настоящего царя, это сатану. 참 제사장으로 오셔서 죄로 말미암아 저주 재앙을 십자가에서 해결하셨습니다. Как истинный священник он пришел и на кресте закончил проблему грехов и бедствий. 참 선지자로 오셔서 하나님 떠나서 하나님도 모르는 인생에게 참 선지자로 오셔서 친히 말씀하시기를 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없니라고 너희가 믿느냐 아멘 할 때
하나님의 자녀가 되어지는 축복을 허락하시는 줄로 믿습니다. И как пророк он пришел для того, чтобы освободить нас от власти ада и привести нас к истине. Сам Иисус говорит, я есть путь, истинная жизнь. То есть он решил вот эти три проблемы, можно сказать. 그래서 지금도 여전히 예수님은 나의 왕이십니다. И сейчас этот Иисус является моим царем. 지금도 내 저주와 재앙을 지금도 십자가에서 다 해결하시고 나에게 확신을 주십니다. И даже сейчас он постоянно кровью пролитой на кресте прощает мои грехи, останавливает все бедствия и дает мне уверенность в спасении. 하나님이 우리를 그리스도를 통하여 구원을 하셨지만 날마다 하나님은 나로 하여금 예수 그리스도 이름으로 승리케 하시고 자유케 하시고 나에게 항상 생명의 길로 지금도 인도해 가십니다. Конечно, Бог, Он через Христа совершил спасение в моей жизни, но этот Христос и сейчас постоянно дает мне победу. 나에게는 그래서 지금도 나에게는 예수님이 필요합니다. ing 진행 지금도. И сейчас этот Христос, Он дает мне уверенность и свободу от греха. И сейчас этот Христос, Он меня ведет правильным путем. Поэтому, другими словами, Христос, Он и сейчас продолжает действовать. Сейчас продолжает действовать. 법적으로는 구원은 완성이 된 거예요. 완성. То есть по закону, конечно, спасение, оно уже совершилось, совершение. 하나님이 그리스도를 통해서 나에게 완전한 구원을 허락하셨습니다. Уже Бог Христом совершил мое спасение. 그러나 나는 그리스도는 아닙니다. Но я не Христос. 그리스도의 은혜를 입은 자입니다. Я человек, который просто получил благодать Христову. 그래서 나는 그 그리스도의 은혜가 나한테는 날마다 필요합니다. Но в то же время мне каждый день нужна эта благодать. 그래야 내가 과거에 사단에게 잡혔던 그 상처에서 그 문제에서 벗어나서 내가 전도자로 설 수 있습니다. Только тогда каждый день я смогу получать Божью благодать и проживать каждый день жизнью благовестника. Благовестник. 그래서 구원은 법적으로는 완성돼서 지금 죽으면 천국 가는 건 당연합니다. Конечно, спасение, оно по закону, оно уже свершилось. То есть, даже если мы сейчас умираем, мы идем в Царство Божие. 그래서 우리 예수님께서 제자들에게 발 씻는 부분에 대해서 말씀을 하셔서 발을 닦아주실 때 Значит, вы помните, да, когда Иисус, Он омывал ноги ученикам, Он сказал им уже все. 세 종로 이렇게 말씀하실 때 세 종로 우리 예수님이 제자들의 발을 이렇게 씻어 주셨어요. То есть вы знаете, что Иисус, Он дал особое слово, когда омывал ноги, омывание ног ученикам. 그랬더니 또 베드로가 여기서 나섭니다. 베드로가 나서서 예수님, 선생님, 어떻게 제자의 발을 씻어줍니까? И вот тогда Петр, вы знаете, у него такой спешный характер, он опять пришел, ой, учитель, а как это ты можешь, как ты можешь нам ноги мыть? 절대 제 발은 씻을 필요 없습니다. И он, другими словами, хочет сказать, ой, такому, как мне, мыть ноги не надо. 그래서 예수님이 베드로에게 내가 너에게 발을 씻겨주지 않으면 너와 나는 아무 상관이 없다. Но Иисус говорит, если я тебе не буду мыть ноги, тогда нет никакого дела мне до тебя. 이 말을 듣고는요, 베드로가 그러면 내 손도 닦아주고 내 몸도 닦아주고 내 얼굴도 닦아주세요 하면서 또 부탁을 합니다. И тогда Петр говорит, ну тогда помой и руки мои, и тело мое, и все мое, полностью меня помой. 그랬더니 베드로가 하는 주께서 하시는 말씀이 이미 목욕한 자는 밖에 나갔다 왔으니까 손발만 닦으면 된다 이렇게 말씀을 하시죠. Он говорит, вы вообще-то вы уже полностью очищены, но только надо теперь вам ноги помыть, поэтому только ноги мою. 여기에 비례하면은 구원은 완성된 겁니다. То есть здесь пример чего? Спасение, оно уже свершилось. 그러나 세상 나라에 살고 있는 우리는 그래서 주의 이름으로 회개도 하고 주의 말씀으로 내 자신을 바라보고 더 날마다 내 자신을 어떻게 해요? 업그레이드 시키는 그런 삶을 살 수밖에 없습니다. Но поскольку мы продолжаем еще жить в этом земном царстве, в этом
земном мире, то мы вынуждены и сейчас обращаться ко Христу, каяться за свои грехи, каждый день быть водимыми Словом и постоянно свой уровень повышать Божьей благодатью. 그래서 이 그리스도를 설명하는 것이 전도다. И вот когда мы объясняем вот этого Христа, это и есть проповедование. 이 시간은 여기서 잠깐 간단하게 마치겠습니다. Давайте эту лекцию закончим на этом моменте.